Мир, вай, труп, в центре города Красная площадь, а на ней разлагается труд. Этой дикости надо стыдиться. Он из сказки, из мифа, он, прямо спящий красавец в гробнице, наш советский тутанхамон. Даже если на миг представить, что воскреснет, но где же мозг? Этих узнать, в институте мозга, его мозг. Он не сможет без мозга править. Хотя Брежнев немножко мог. Как бы сильно кому не хотелось с этим прошлым опорно на нить. Тело Ленина мертвое тело, да и дело пора хоронить. Те, кто Ленина любит, дело, кто от Ленина сам не свой, пусть он выкрадет ночью тело и притащит к себе домой. Пусть хранит он его в серванке, может с ним на балконе лежать, где угодно, но перестаньте в мавзолее его держать, он не платит за эту же площадь. Пусть там будет театр, музей. Не для Ленина простая площадь, не для Ленина мавзолей. Что мы спорим об этом снова, надо выветрить даже дух. Если так сильно надо, положите любого другого. Даже знаю кого. Если мало, кладите двух скажу, покуда нет другой, я прям с ней пойду. Или уберите оттуда, положите туда шикурту.